Я редко об этом рассказывал. Ночь тогда наступила резко. Вьюга, снег, далеко не уйдешь. Лежу берлога, медвежий. Я прикинул, зима, значит спит. Я залез, прижался спиной, лапу так на себя закинул. Вот так до утра и проспал. В берлоге малина сушеная, грибы. Запас хороший. Подкрепился. Веселее стало после грибочков. Даже как-то красочнее. Потихоньку вышел из леса. И вот только сейчас понял, как хорошо, что это была медведица. А если бы медведь? Мог бы сам до утра медведицей стать.